žinome, kur vyksame, pas Lietuvos čempionus, žinome, kad bus sunkios varžybos, gal truputį ir lengvesnių tikėjomės, bet jos buvo tikrai labai sunkios. Vaikinai atidavė daug jėgų, džiaugiuosi ir štabo darbu, nes iki 40 minutės, iki to tokio nelemto pendelio, manau, visas planas veikė, Žalgiriui nesukūrėme per daug erdvių, gal prieš tą 11 metrų baudinį truputį per daug ir per giliai pasėdome, bet iki tol, manau, ir mes turėjome progą, ir Žalgiris labai daug progų nesukūrė, tai taip dviejopai, pirmą kėlinį džiaugiuosi už vaikinus, antram buvo sunku psichologiškai ir tos tokios labai menkos klaidus labai stipriai mums kainavo. Atlikote palyginus tais ankstesniais mačiais nemažai pokyčių starto sudėtyje, gal galite juos taip, galbūt ne viską, bet taip kažkiek pakomentuoti, ką būtent bandėte akcentuoti šią mačą, ar paprasčiausiai galbūt išriškėjo per rinktinių pertrauką ta tokia optimali sudėtis? Optimalios nėra. Stebim su treneriais kiekvieną kartą žaidėjų darbą treniruočių metu. Ir kaip ir sakiau prieš tai, kad bus rotacija, mes turim žaidėjų, turim iš ko rotuoti ir kaip matyt, tai buvo nemažai keitimų, 5 keitimai starto sudėtyje ir tikrai vaikinai tai dirbo maksimum. Tai mes turim iš ko keist, turim tų galimybių ir kaip matot, visi ėję į aikštę tą kovos dvasę vienodai palaiko ir vienodai atiduoda 100%. Tai, kaip sakyt, svarbiausia dabar tam ilgam periode, nes toks maratonas yra visas sezonas, tai išlaikyta tą šviežumą. Dabar laukia vėl už 4 dienų Dainava, sunkios rungtynės, tai svarbiausia vaikinai, kad vėl ateitų ir tokiu pat entuziazmu, ugnele tą patį rodytų žaidimą. O šiaip ar nėra tokių gal šiek tiek ir nuogastavimų, nes kiti 3 mačiai su tiesioginiais konkurentais, po to su Riteriais rungtynės, iš pradžių buvo žaistas su tom stipriausiam komandom, ar nėra kažkokio nuogastavimo, kad galbūt žaidėjai psichologiškai gal truputį netaip pasiruošę, ar visgi manot, kad ta pozicija turnyro lentelėje visą laiką žaidėjus motyvuos? Faktas, kad gal kažkiek ir bus sunku, bet manau, tai su visais reikia kovoti. Ta prasme, nėra lengvesnio, nėra viršutinių, nėra apatinių. Su visais galim kovoti ir privalom kovoti. Ir aišku, labai buvo smagu, kad antram turė pavyko pelnyti pergalę, tai vaikinai dar daugiau pamatė to tokio vaizdo, kad galim su bet kuo žaisti ir nežinau, tvarkaraštis ir koks jis yra, sakau, einame į kiekvienas rungtynės vieno, kovoti ir laimėti, o kai pasiseka vieną kartą, prašiau kitą kartą geriau, bet tikslas vienas, laimėti kiekvienas rungtynės. Faktas, sunku taip išlaikyti, bet stengiamės maksimaliai. Pozdravljaju с победой, так сначала ваш комментарий про этот матч. Ну, по традиции, да, когда побеждаем, говорим благодарность нашим зрителям, их с победой, наших фанатов. А что по игре сказать? Да, ну, понятно, что соперник выбрал тактику вторым номером, но быстрые контратаки. Мы сами организовали им очень хорошую атаку, браво Дука, спас. Конкретно спас команду. Ну а по большому счету, много контроля мяча, много движений, но не все хорошо складывалось в первом тайме. И моменты, скажем так, полумоменты, которые где-то была возможность на реализацию. Второй тайм уже, да, соперник в меньшинстве, больше может быть пространства, но опять же мы говорим, удаление, как бы соперник очень компактно стал обороняться. Где-то у нас были возможности именно проникающие передачи, да, но в основном голы все забили из-за штрафной. Но это тоже элемент футбола, когда это необходимо. А так всех с победой, дальше идем. Говоря о первом тайме и о предыдущих матчах, вас может как-то беспокоит уже, когда команде тяжело создавать эпизоды, когда соперник играет с 3 центральными защитниками?
Ну, сегодня соперник играл в 4 защитника, но в 3 защитника, в 4 плотность обороны всегда против Жальгириса очень большая. Скрывать ее приходится, ну, тяжело, тяжело. Еще раз говорим, то, что первый тайм сегодня показал нам, что нам нужно делать, больше нам нужно делать. Как? Вот во втором тайме мы видели эти проникающие передачи, мы видели передачи вперед на обострение. Хотя мы говорим, что голы забиты были и за штрафной, но мы делали правильные действия. Мы делали правильные действия. Поэтому, ну, скорее всего, нужно больше этому уделять внимание. Нужно больше. А так я скажу, да, допускали очень много ошибок. Но это следствие, наверное, того перерыва, да, отсутствие спарринга, подготовка. Ну, идем дальше. Сделали замену еще в первом тайме. Там, что там случилось с Мамичем? Бывает такое, бывает у игроков, что-то не получилось, не сразу вошел в игру, да, сделал одну ошибку, вторую, соответственно, это сразу, ну, как бы давлеет на игрока. Не надо доводить его до того, чтобы он, ну, потерял уверенность в себе. Поэтому замена, выход другого игрока, мы видим, что здесь конкуренция есть, и у них очень здоровая, хорошая конкуренция, 2 квалифицированных игрока. Ну, я думаю, что мы это обговорим, обсудим и... будем работать дальше. Ну и эти игроки, которые вышли после замены, играли хорошо, и кто-то забил очень красивый гол. Как вы оцениваете этот гол, который забил Янсунас? Может, вам уже он так запоздно уже забит, потому что он получал много шансов и в стартовом составе еще играл. Ну, я как раз хотел спросить, какой вам гол больше понравился? Да, они все 3, все хорошие голы, все на точность, да, пробиты. Ну, и Айвуси, и Марио, и Янсенас. Это его работа, это, вот это именно его работа. Прием, удар в створ ворот, организация на завершение. Это цель нападающего, да. Ну, поэтому забил, молодец, было много... много возможностей, я имею в виду, до этого матча. Где-то что-то, может быть, не получалось. Понятно, что молодой парень хочет все и сразу, так не бывает. Постепенно придет к тому, что ему нужно делать. И я думаю, что он будет прогрессировать. Ну и последний вопрос об апреле. Жальгирис будет играть 7 матчей. Как вы думаете, как команда через эту паузу подготовилась к этому? Ну, я думаю, физической кондиции нам достаточно. Нам достаточно, потому что мы и сборы хорошо провели. И вот в плане взаимодействия, ну, будем улучшать эти действия. А я думаю, что у нас есть скамейка хорошая. Есть конкуренция в команде, поэтому не пирмас картес, да, как говорится, да, не первый раз. Мы играем 2 на 3, 3 на 4, поэтому, ну, нормально готовимся к следующему матчу, будет потом следующий матч, поэтому мы готовы к этому.